Четыре инновационные технологии очистителей воздуха Panasonic. Функция мегакетчер. Пыль в доме обычно не поднимается выше 30 сантиметров от пола. Мегакетчер мощно всасывает ее через нижние и боковые отверстия. Новые двойные лопасти разделяют воздушный поток на две части в зависимости от загрязненности воздуха. Запахи и дым удаляются восходящим потоком, тогда как пыль – восходящим и боковым. Такой подход позволяет удалять вредные вещества и запахи наиболее эффективно. Вторая оригинальная разработка Panasonic – это усовершенствованная система фильтров. HEPA-фильтр удаляет более 99,97% частиц пыли размером 0,3 нанометра. А патентованная биотехнология минимизирует количество аллергенов, бактерий и спор плесени. Кроме того, очиститель воздуха удаляет 99% вредных частиц диаметром 2,5 нанометра. Третья оригинальная технология Panasonic – Nano-E. Мельчайшие отрицательные заряженные наночастицы попадают в воздух и нейтрализуют вирусы, бактерии и аллергены. Они также проникают вглубь самых плотных тканей и обивку мебели, устраняя вирусы, бактерии, споры плесени, запахи и табачный дым. Четвертая оригинальная технология Panasonic – EcoNavi, которая управляет интеллектуальными сенсорами, обеспечивая комплексную очистку воздуха и экономию электроэнергии. Датчик человеческой активности отмечает присутствие людей в комнате и активирует функцию удаления пыли. Это очень эффективный способ поддержания чистоты воздуха в помещении. Сенсоры пыли и запахов мгновенно обнаруживают невидимый мусор, клещи и запахи, эффективно управляя устройством в зависимости от загрязненности воздуха. Датчик освещения фиксирует наступление темного времени суток и переводит устройство в ночной режим для вашего спокойного сна. Очистители воздуха Panasonic сочетают высочайшие качества очистки воздуха и экономию электроэнергии. Очистители воздуха Panasonic также могут поддерживать комфортную влажность воздуха благодаря функции увлажнения. Очистители воздуха Panasonic с функцией увлажнения – идеальный помощник для чистоты и здоровой атмосферы вашего дома. Panasonic.